История создания эффектного камина общей высотой 8 метров. Мы заказали большую каминную топку, выбрали натуральный оникс для облицовки лицевой части и мрамор для вставок по бокам. Проработали технический проект по созданию изоляции и облицовки камнем. Шахту обшили огнеупорным материалом для крепления натурального камня, возвели дополнительный металлокаркас, сделали раскрой камня и смонтировали этот камень. Полосы и портал выполнены из натуральной латуни, отшлифовали и обработали натуральный камень. В итоге мы получили такой шикарный камин. Подпишись, в моем блоге еще больше идей для вашего ремонта.